В принципе, у всех хорошее настроение. Вижу, команда сконцентрирована. Провели хороший матч сегодня. Вчера удалось пообщаться с Пау Фансекой, с главным тренером Шахтер. И очень приятно то, что игроки, особенно сборники, находятся сейчас. То, что я видел сегодня в хорошей форме. То, что Будко тоже сейчас начал тренироваться уже, сыграл первый матч свой после тяжелой травмы. Для нас это тоже очень важно. Ну и увидел всех ребят, всех с хорошим настроением, с большим желанием ждут начала сезона. И я, как главный тренер, очень переживаю, конечно, за выступление команды и сборников, прежде всего, на европейской арене. Очень важно, чтобы команда подготовилась и хорошо провела э, этот матч против сельты. И для да. меня, как главного тренера, важно, чтобы сборники проявили себя хорошо и сыграли хорошо. Ну, прежде всего, я думаю, э, Шахтер э, сбалансирован очень хорошо. И, конечно, э, это двухмесячная пауза, которая, к сожалению, выбивает все наши команды с колеи в плане того, что у нас останавливается чемпионат. И здесь, и во всех европейских э, ведущих чемпионатах э, такой паузы нет. Но у нас мы уже всегда имели такие проблемы, все клубы. Э, поэтому я надеюсь, что у «Шахтера» этой проблемы не будет. Команда хорошо подготовилась. Я смотрев много матчей, провели очень хорошо товариські матчі, сьогоднішні матчі. Команда буде готова і хорошо проведена. Сегодня я посмотрел нападающий молодой бурячок играл. Поэтому, хоч он играв летає, і... теж дуже важно. Главный тренер дає возможность молодым футболистам проявлять себе. Новичок Шахтера Густаву Бланку Лещук уже не раз в интервью говорил, что хотел бы сыграть за сборную Украины. Как считаете, какие качества его могут быть полезны сборной и вообще как оцените этого футболиста? Но самое главное качество, то, что он имеет желание, то, что он хочет, и все сейчас зависит от него, если он будет и дальше играть в основном составе, то, что мы видели сегодня, забивать мячи, приносить пользу команде, конечно, мы обратим на него внимание. Поэтому, но ну, очень важно то, что этот игрок имеет желание, он уже не первый раз говорил о том, что он хочет играть со сборной. то есть, да, то есть мы это приветствуем.